лазоревой степи ходит месяц молодой с белой гривой до копыт, с позолоченною уздой манистовый звон монгольских стремян ветрами рожден, и ливнями прям из кувшина через край льется в небо молоко спит. Ой, милый, засыпай, завтра ехать далеко, рассвета не искал. Ушел невидим, меня целовал, не ты ли один, как у двери Тамерлановой выросла трава. Длинная твоя стрела, я сейчас чистый буду. Ты сердце огня, ты песня знамен, покинешь меня степями пленен, кипитками лун, дорожный туман, небесный табун, тяжелый колчан, как чужая стрела. Он у нас принимает участие в мад-рейсинге, поэтому, я так понимаю, из наших списков выходит по кольцевой гонке. Поэтому мы кладем номер 24 обратно в стопочку. Давай кладем, мешаем его. Все. Первый есть, второго вынимайте. Кто? Привет, выходите, не стесняйтесь, кто там? Так. Счастливый номерок. Кто же будет у нас с Алексеем? С номером 24 гоняться. Номер 26, Антонов Юрий. Юра и Алексей, 24-26. Ребята, я потихонечку приглашаю вас на сцену. А также следующий вот стоит вот претендент на... Вытяните, пожалуйста, ее бумажки, не стесняйтесь. Так, вторая пара. Номер 20. Жучков Андрей. Жучков Андрей, извиняюсь, Андрей. И номер 112. Елизавета. Ребята, девушка у нас принимает участие. Елизавета. Прошу, Лиза. И номер 20 Жуков Андрей. Кстати, Лиза из клуба «Проходи». Ребят, как вы видите, у нас все по-честному, абсолютно честная жеребьевка. Вот мы вынимаем третью группу. Миша, молодец, дай я пожму твою руку. Ты уже готов к квадроциклу сегодня? Готов. Мы сейчас ожидаем нашу скорую помощь. И как только она приедет, мы начинаем наш серьезный заезд во втором классе. И продолжаем отбор. Думала, что подвал темно, думала, не найду окно, и мне сказали, что уже давно, что глаза давно света не знают. Будет сегодня гоняться против номер 8. Ребята, у нас остается два последних пары. Я приглашаю ее туман страшит. Ай, не остынешь, что тобою мы чужих страны. Но кто-то скажет равнодушно, такова судьба, кто-то, играя в игру, забывает о правилах и поздно понимает,
что фортуна его оставила. Играют дяди с большими пушками, связываться с ними — это не игрушки. На мушке окажешься ты в ученик. Брал выстрел, останется лишь миг. В игры играют дома, там где тепло. Играют в шашки, в шахматы, домино. Но я играю в игру, она моя, она мне принадлежит. И таким же, как и я. Моя игра, она мне принадлежит. И таким же, как и я. Моя игра. Принесли мне ветра дитя, думала я ждала грустя. Ай, теперь знаю, что другим это как язык остатый метали шутя. Гонка полным ходом. Я смотрю, кто сейчас лидирует, если я не ошибаюсь, у них очень похожие номера. 26 и 24. 적인 여자 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자 그런 반전 있는 여자 너는 선호해 낮에는 너만큼 따사로운 걸 선호해 커피 식기도 전에 원샷 때려